Человечество стоит на пороге экологического кризиса. Поэтому для нас нет заботы более серьезной, чем найти силы, средства и разум, чтобы поладить с природой. Зафіксовано лише кілька видів безшелепних у Чорному морі. Морська мінога. Довжина до метра, маса до кілограма. Це зовнішній паразит риб. Здесь детские ясли для рыб многих видов. Здесь зарождаются 65% всех живых организмов. И Константин берет гитару и тихим голосом поет. Только ты, рыба моей мечты. Только ты, рыба моей мечты. В биотическом сообществе Черного моря беспозвоночные являются важным звеном пищевой цепи. Вода мутная, рыбы мало, да и дельфины стали встречаться в нашем море гораздо реже. Да, я читала, что к концу 20-го столетия экологическое состояние Черного моря специалистами и учеными было определено как кризисное. Существует легенда гипотеза, что дельфины были первыми разумными существами на планете. Флора Чорного моря включає близько 1000 видів водоростей. Принципово нової концепції природокористування.